Добрый день, дорогие раки! Добро пожаловать на мой канал. И в этом видео я расскажу ваш гороскоп на 2025 год. Да, дорогие, присаживайтесь поудобнее, включайте VPN, если у вас есть сложности с просмотром этого видео. И понимайте, что грядет 2025 год, это год, который не раз нам подкинет различного рода сложности, в которых ни в коем случае не нужно пасовать. Нужно лишь понимать, что это те моменты, в которых мы можем минус превратить в плюс. И тогда все трудности этого периода будут не такими кажущимися нам страшными, не такими напряженными, потому что, ребят, будем честными, рак – это очень физически выносливый, эмоциональный знак зодиака. Вы можете переживать все трудности, да, буря эмоций, вихри сомнений, внутренние страхи, но при этом эмоционально вы можете выдерживать все трудности этого мира, в принципе, легко и философски. Поэтому я бы так сказала, это тот самый подход, который подходит именно к ракам. Поэтому, дорогие раки, включаем свою мудрость, умение эмоционально подстраиваться под ситуации, и тогда эти ситуации все будут очень даже классными. При этом я не скажу, дорогие, что 2025 год для вас будет каким-то очень трудным. Нет, на самом-то деле еще есть множество вариаций и возможностей продолжать свое дело, которое вы начали давно, построили давно, вы им занимались, да, и это будет, я бы так сказала, очень даже хорошо, очень даже продуктивно, плодотворно. И здесь история того, что да, в 2025 у нас есть и глобальные изменения, и глобальные события, сложности, но при этом для раков я скажу так, что они будут очень даже неплохими. На многих раков повлияет этот год очень даже хорошо. Для прохождения с точки зрения кармы, кармических задач вообще супер классно, супер круто. У нас 2025 начинается с 12 января, у нас меняют как раз таки кармические узлы знак, то есть переходят с Овна Весов на Девы Рыбы. И здесь история того, что, ребят, скажу так, у вас получится очень классно в течение 2025 и первой половинки 2026 как раз таки решить многие свои вопросы, которые вы наметили себе на этот год с точки зрения с плюсиками в карму. Поэтому да, скажу так, что с 12 января эта история начнет для вас случаться хорошо. Но на самом-то деле скажу так, что 2025 у нас все хитрости этого периода начнутся еще и осенью 2024, а с декабря 2024 по конец февраля 2025 у нас будет на самом-то деле ретроградный Марс, который, если в декабре он еще будет во Льве, то январь и февраль это ретроградный Марс в Раке. Да, ребята, в вашем знаке, и здесь нужно будет навести вот этот порядок сначала у себя дома, в своих мыслях, в своей душе, со своими близкими. Причем скажу, что сложность этого периода заключается в том, что ретроградный Марс будет в оппозиции с Плутоном. Это история того, что захочется продавить, манипулировать своими эмоциями, то есть за близкими. Это история того, что захочется даже, возможно, повоевать. Ради того, чтобы отстоять свою точку зрения, ради того, чтобы наметить, я бы так сказала, свой план в жизни, да, но скажу так, что вот эти семейные домашние войны, они не очень хорошо всегда заканчиваются, поэтому здесь, ребят, постарайтесь с мудростью подойти к этой истории, не просто, я бы так сказала, истории даже с близкими. Со второй половинкой тоже захочется повоевать, потому что здесь уже в декабре начнется вот эта такая на самом-то деле сложная история. Марс в оппозиции с Венерой, и здесь нужно находить компромисс.
самый лучший выход из таких ситуаций – это когда мы находим компромисс, находим в себе эмоции и желание договориться, не разрушить, а подняться на новый уровень в отношениях. И здесь, конечно, я скажу так, что эта история начнет уже работать с декабря 24, январь 25 и февраль 2025 года будут, по крайней мере, историями очень душевными, очень эмоциональными, которые вот задевают нас за то самое внутри находящееся, да. И так как вы, раки, я знаю, всегда очень сильно, близко к сердцу переживаете все те домашние несостыковки, когда не срастается и не получается, поэтому здесь, мои дорогие, постарайтесь с мудростью и с душевным теплом, пониманием отнестись даже к сложным моментам. Понимайте, почему так случилось и как не допустить этого в будущем. Во всяком случае, у вас получится с этим разобраться, с плюсиками в карму, еще раз говорю. Вообще весь 2025 год для вас год будет, когда вы разрешите множество своих вопросиков, но при этом задачи перед вами будут ставиться не резко кардинальными, не очень напряженными, да. То есть, во всяком случае, они будут такие достаточно демократичные, достаточно позитивными. Здесь главное пойти на этот контакт, захотеть этим изменениям случиться, и тогда все будет вообще супер классно. Не будет никаких таких тяжелых, мощных, сложных, фатальных событий. Нет, ребят, наоборот, скажу так, что в первую половину 2025 здесь даже Сатурн, который идет по рыбам, будет прекрасно и ракам и второй декады, и третьей декады помогать продуктивно, плодотворно развиваться в бизнесе, активно действовать, нечто, продвигаться, достигать своего социального статуса, достигать той карьеры, того физического вообще своего такого состояния, потому что Сатурн еще связан с нашим здоровьем, то есть здесь получится еще и поправить свое здоровье, физическую свою активность поднять на новый уровень, да. Я уж и не говорю о тех возможностях, это финансовый уровень, да, поэтому здесь, конечно же, используйте все эти возможности. И начало года это, естественно, раки второй декады, и уже весна 2025 это раки третьей декады. Здесь будет продуктивно, плодотворно помогать вам Сатурн, который катится по рыбам, поэтому прекрасно делайте все те сложные неподъемные дела, которые вы давно не могли сделать, руки не брались и тому подобное. Но скажу вам, что для того, чтобы в работе подняться на новый уровень, необходимо как раз таки перейти, разобраться во всех этих сложных душевных, домашних, семейных вопросиках, потому что для вас это очень важная история внутренних домашних кризисов, кризисы взаимоотношений. Поэтому здесь скажу, да, зима 2025, которая начнется еще и в декабре 2024, здесь нужно вам как раз-таки вот именно цель на домашние вот эти истории, которые я в вас на самом-то деле очень сильно даже верю. Поэтому не скажу, что у вас здесь будут какие-то архи сложные дела, вопросики, моменты и несостыковки. Нет. Будет страшно, да. Однозначно будет страшно, максимально будет страшно ракам третьей декады. Поэтому здесь, да, дорогие, максимально страшно будет делать, вылазить из своей вот этой вот раковины, из своих установок, в которых привыкли вариться, жить. Но я вам скажу, что эта история уже буквально перестанет место быть, и в апреле ее уже точно не будет. Да, поэтому скажу так, что у нас зима 2025 будет такой немножко сложноватой с точки зрения перерасти свои страхи. Это по большей части для раков третьей декады. У раков второй и первой декады прекрасное, активное, продуктивное время, но нужно разобраться в себе, нужно не пасовать перед трудностями и понимать, что эти трудности нужны для того, чтобы подняться на новый уровень, потому что мы все живем в сложном сейчас мире, который перестраивается на новый лад, и здесь, конечно же, необходимо эту сложную историю понимать и научиться жить в условиях этой реальности. Поэтому, да, когда вы мне там пишете, что как смотреть видео на YouTube, у меня не включается VPN, значит ищем другой.
как зарабатывать, я потерял работу, значит ищем другую. Вообще не получается зарабатывать деньги, значит начинаем зарабатывать хоть как-то для того, чтобы прокормить свою семью. И эта история очень важная. Очень важно на самом-то деле, дорогие раки, поэтому здесь не упускаем еще волну этой возможности, потому что вам, по крайней мере, раком третьей декады, эта история как раз-таки, про декады говорю, да, раки первой декады — это те, кто родились в июне, раки второй декады, кто родился с 1 по 10 июля, и раки третьей декады, кто родился с 11 июля до знака зодиака Львы. Поэтому здесь вот такая, ребята, история, чтобы вы понимали, про кого именно я говорю. Иногда я говорю про всех раков, да, иногда я выделяю особенно какую-то декаду для того, чтобы понять, кому это относится больше всего. Например, кому будет наоборот фартить удача, подсвечивать, я бы так сказала, кому будет наоборот сложнее, и на какие моменты нужно обратить внимание для того, чтобы сложный кризисный период сделать более легким, да, более продуктивным. Идем дальше. Конец января по классике и начало февраля у нас разворачивается Уран, и в начале февраля разворачивается у нас Юпитер из ретроградного движения. Уран же остается еще в Тельце. Последняя декада раков будет еще чувствовать до середины 2025 года вот эту мощь, креативность, активность, действия, бурные эмоции, эмоции взлетов. Когда запускаешь какой-то проект, дело, устраиваешься на новую работу, получается быстро, получается очень даже хорошо. Поэтому здесь я скажу так, что для раков третьей декады очень хорошее время. Это все-таки январь, февраль, март, апрель, май, июнь. И вот в июле здесь начнется уже изменение, про которое я скажу дальше, потому что там просто Уран меняет знак, из Тельца выходит в Близнецы, и вот этой мощной бурной энергии больше не будет, ребят. До конца 2025 ее больше не будет. Поэтому здесь, если вы прекрасно владеете с Ураном в вашей натальной карте, действуйте активно, продуктивно, будет складываться хорошо. Понимаю, что январь и февраль для всех раков будет сложноватый, поэтому здесь постарайтесь пройти внутренние кризисы. Чем быстрее вы пройдете вот эти моменты страхов, переживаний, волнений, а вдруг не получится, а что про меня семья скажет, да я же так не могу, я же вообще решил в новой сфере начать развиваться, да? Меня же вообще все перестанут понимать. Эта история, конечно же, она имеет место быть, но это всего лишь страхи, поверьте. Вы пройдете этот период, и придет точно так же поддержка, придет понимание, придет осознание. И я скажу, что все будет на самом-то деле хорошо, потому что нет ничего фатального в 2025 году для раков. А фатальное — это когда что-то для нашего здоровья, для нашего организма, физического тела очень плохо оказывает влияние. Поэтому я такого сказать не могу, только если по показаниям натальных карт, да, индивидуальных. Но а так, в принципе, для знака зодиака рака я не скажу, что здесь какие-то глобальные трудности, сложности нет. Надо просто менять мышление, менять вот этот уровень понимания жизни, своей осознанности, можно это так сказать, как модно, да, переходить на новый уровень и разрешить себе позволить то, о чем вы на самом деле мечтаете, да. Вот и все на самом-то деле, ребят. Идем дальше. Январь, февраль, месяца, и то это может у вас закончиться еще все в декабре, в начале января, и вы прекрасно пройдете этот период и начнете продуктивно, активно развиваться. Да, не будет получаться так быстро, потому что все-таки Марс находится в Раке, и он ретроградный до последней недели февраля 2025. И здесь получится не так быстро, как хотелось бы, с провисанием, да? Но будет плавно, будет эмоционально, будет где-то страшно, но не будет плохо. Нет, однозначно скажу, что и Сатурн, и Нептун в эти 2 месяца дают невероятно
невероятный запас воодушевления, вдохновения, продуктивной и плодотворной работы. Прекрасно работаете, прекрасно делаете, прекрасно будет. Единственное, максимальные страхи, говорю, будут у раков третьей декады. Ребят, ну, перебарываем свои страхи и конвертируем это в финансы, в деньги, в классные отношения, потому что здесь страхи будут еще возникнуть на почве не с точки зрения даже финансовой своей стабильности, а с точки зрения отношений. Многим будет страшно пойти в отношения, многим будет страшно поговорить, а вдруг меня не так поймут. Кому-то будет страшно выйти на публику, кому-то будет страшно именно потерять репутацию, да, потому что Лилит в этот момент в весах, а весы это всегда знак репутации. Поэтому скажу так, что будет страшно, но, ребята, возможно. Будьте адекватны, будьте сообразительны, понимайте, что вы засиделись на старом месте и просто нужно идти дальше. Весна 2025 будет на самом деле не просто для раков, для всех знаков зодиака. Такой момент, всплеск, эмоциональная энергия, очень много. Да, у нас заканчивает свое движение ретроградный Марс, но у нас, ребята, с самого начала марта, вообще март, я бы так сказала, месяц будет очень эмоциональный, очень интересный. И здесь история того, что у нас со 2 марта по 12 апреля включается ретроградная Венера. Ретроградная Венера в Овне. Как это будет влиять на раков? Эмоционально. Очень эмоционально. Отношения с финансами, личные отношения начнут, мягко говоря, не удовлетворять настолько, что захочется что-то делать активно, резко браться за это, бороться. Плюсом в марте 25, с 15 марта по 7 апреля у нас включается ретроградный Меркурий, который тоже в Овне. Он начинает свое движение в Овне, в конце марта переходит в Рыбы, да, то есть это история того, что нам захочется доказывать свою правоту, нам захочется постоянно с людьми спорить, потому что ретро-мерк в Овне это всегда история споров, история скандалов, история доказать, что я не утюг, а вы все вокруг заблуждаетесь. Это история того, что нужно более внимательно относиться к тому, что мы говорим, и позволить, я бы так сказала, более трезво смотреть, не эмоционально, с точки зрения не эмоционально и не импульсивно на свою жизнь и на события, которые случаются. А событий будет случаться предостаточно. В глобальном плане в том числе. У нас еще и в этом марте коридор затмений. С 14 по 29 марта коридор затмений. Убывающий лунный цикл, который закончится солнечным затмением в Овне. Жаркое время, скажу я вам, и это тоже не все. Да, ребят, у нас 30 марта, 30-31, в зависимости от полушария, где вы живете, естественно, под финал коридора затмений у нас Нептун меняет знак. И он переходит из такого понятного раку знака из Рыб, да, из такого меланхоличного, из такого мудрого, я бы так сказала, да, спокойного знака зодиака Рыбы переходит в активного, в агрессивного, в амбициозного Овна. И я вам скажу так, что Нептун, поменяющий знак в конце марта, под коридор затмений, вообще вот со всем этим добром, которое у нас есть, я бы так сказала, скопилось, да, здесь выстроится на самом-то деле нехитрая комбинация из аспектов, очень четко прослеживается. Конец марта вообще будет месяцем таким эмоциональным, но при этом, дорогие раки, скажу, что для вас этот месяц будет очень важен. Очень много событий в вашей личной жизни принесет этот месяц. Событий любовных в том числе. Событий, связанных с работой, с финансами, со статусом однозначно.
То есть кто-то из вас примет верное решение, кто-то не просто примет верное решение, кто-то начнет договариваться, кто-то не просто начнет договариваться, кто-то начнет уже строить свое дело жизни, бизнес, активности, действия. Я во всяком случае делаю ставку на раков третьей декады. Но есть история, ребят, что именно вы заленитесь, потому что здесь просто невероятное фантастическое количество гармоничных комбинаций для того, чтобы у вас случился тот самый финансовый прорыв, чтобы залетели те самые проекты, в которые вы раньше не верили, чтобы случилось все то, что вы раньше себе даже в голове в своей не представляли. Вот для вас, раки третьей декады, вот этот сложный период вообще в глобальном плане на наш мир для вас сложится в плюс. Здесь главное, чтобы вы нашли в себе силы всю эту энергию применить и максимально конвертировать в финансы, в любовь, в деньги, в отношения. Все, что вам на настоящий момент жизни нужно. Я же вижу здесь социальный статус, здесь Сатурн стоит, который готов пахать, и вы тоже готовы пахать и делать все, что вы для этого хотите. Здесь же и этот же, я бы так сказала, Нептун, который на стыке, да, и который еще все-таки вот это вдохновение питает ваш знак, у вас есть вот эта мощь. И здесь же Уран, который из Тельца говорит: делай сейчас, делай быстро, перестань наконец-то засиживаться, думать, тратить это время. Поэтому, дорогие раки третьей декады, у вас вообще весь карт-бланш. Раки первой и второй декады, у вас энергии здесь не столько много. Я скажу так, что раки первой декады вот эту смену знака почувствуют не очень приятно. Кто-то захочет впасть в депрессивное состояние, да? Кто-то будет максимально говорить: вот мне не повезло, неудача, кто-то будет разочаровываться. Ребят, скажу, что этот момент разочарования, да, заставит, ну, не просто вот так пройти его, да, здесь история того, что здесь нужно будет еще преодолеть определенные трудности. Так вот, для раков первой декады, я бы так сказала, конец марта 2025 года и потом следом за ним апрель, это будет история того, что необходимо разбираться в себе. Почему вы не идете в работу, в карьеру, в тот социальный статус, почему вы не живете в том доме, в котором вы хотите, не имеете ту жизнь, которую вы хотите, не имеете те отношения. И самое главное и важное, от чего у рака все это получается, это семья, которую вы очень сильно хотите, но почему ее у вас нет. Да, дорогие раки, и если вот вы мне в комментариях напишите, что я вообще только про финансы, я вообще не про семью, не про отношения, мне это не интересно, здесь у меня сразу вопросик. Ваше истинное солнце в раке про семью, про отношения, как раз-то, про любовь, про обнимашки, про детей. И если вы явно это отрицаете, почему вы отрицаете абсолютно полностью себя? Потому что, да, конечно же, есть раки абсолютные бизнесмены, но ни один еще бизнесмен-рак, который достиг всего того материального в этом мире, не пришел мне и сказал мне, что я вообще как бы не мечтаю о семье, для меня это пустой звук. Конечно, вы мне скажете, что я просто не со всеми раками работаю, но на самом-то деле основная кармическая задача рака, истинного рака по Солнцу, это создать ту самую семью, где их будут принимать и понимать со всеми их плюсами и минусами, где в этой семье они будут иметь ту самую поддержку для того самого достижения в карьере в том числе. Я не скажу, что у раков достижения в карьере даются легко, нет. Не скажу, что даются семейное положение легко. Тоже нет. Кармические задачи не могут даваться просто так легко, быстро и вот эта вся история. Поэтому да, для раков первой декады момент как раз-таки смены Нептуна, да, знака зодиака, будет неким таким, возможно, даже шоком. Кому-то придется переехать, кому-то сменить работу, кому-то придется, ну в прямом смысле кто-то скажет, потерять жизнь, которая у меня была. Но это все для того, что та жизнь, которая у вас была, не привела вас к тому, что вам на самом-то деле в жизни нужно достичь. Поэтому здесь не скажу, что истории будут фатальные, нет, трясти будет, но здесь нужно опять же научиться договариваться, научиться общаться. И здесь про это как раз-таки март
вот этот вот отрезок коридора затмений и апрель 2025 года, потому что в апреле вся вот эта комбинация еще не разрушается. Первые 2 недели апреля это история как раз-таки продолжения вот этого коридора затмений весеннего, да, когда будут события сгущаться, нагнетаться и в личной жизни, и в работе. И на раков разных декад будет влиять это по-разному. Раки 3-й декады скажут, ну наконец-то вот оно свершилось, классно, все работаем, делаем. Раки, скажу вам, 1-й декады будут в напряженном таком состоянии, но, ребята, напряжение это только для того, чтобы перестроить вас на новый лад. И всего. Я вообще говорю не относиться фатально к гороскопам и к сложным событиям в жизни. Потому что мы очень часто, неважно какого мы знака зодиака, сидим в том самом болотце, в той самой жизни, которой мы понимаем, что мы там несчастны, но ничего не делаем. И тут приходит очень много событий, которые заставляют нас как-то из них выбираться. И да, представляете, мы все выбираемся, поэтому чем быстрее начать действовать и реагировать на эти события, тем быстрее и лучше и интереснее они будут проходить, и по крайней мере случаться все будет очень-очень даже хорошо. Идем дальше, дорогие мои любимые раки. Подытожить, да, март и апрель 2025 года. Конец апреля будет уже попроще. Здесь уже как минимум осознание вот этого всего пройдет. Поэтому да, здесь основные понимания, здесь я бы так сказала момент больше эмоциональной готовности преодолеть трудности, да. У раков 3-й декады вообще все прекрасно, главное делайте. Есть момент, что вы заленитесь, это факт. Но я все-таки вам говорю, ребят, делайте, потому что ну не просто так это все делайте, чтобы было хорошо. Раки 1-й декады, да, будет сложнее, но сложнее будет от того, что вы не хотите понимать определенный момент. А если вы готовы, осознаете, то уже события будут случаться, вы уже как философ истины будете думать, говорить, так, окей, ну тогда, наверное, я хочу вот так. Если уж меня спрашивают в корне все изменить, то может быть на самом-то деле, если уж, как говорится, страдать, то ради чего-то. По крайней мере, у меня всегда подход по жизни такой, у меня асцендент в раке, и я думаю, если уж страдать, то уж давай тогда страдать по максимальным своим желаниям, вот прям как хочется, с огоньком. И здесь, ребята, я вам на самом-то деле, как астролог, такой же самый даю совет. Если страдать, то страдать за что-то. По крайней мере, чего очень сильно сердцу хочется. Поэтому, и тогда все случается на самом деле хорошо. Когда мы живем по сердцу, у нас в жизни все становится очень классно и интересно, и ярко. И мы эти сложные моменты потом вспоминаем как истинные моменты, когда мы много чего сделали, преодолели, и мы себя за эти моменты хвалим больше, чем за те моменты, когда мы особо ничего не делали, расслаблялись, отдыхали. А вот когда мы перешли вот на новый уровень в своей жизни, да, тогда мы себя больше любим. Идем дальше. У нас май 2025 года. И я скажу, что этот момент на самом-то деле очень интересный. Первую неделю мая, с 3 мая у нас разворачивается Плутон. Плутон находится в знаке зодиака Водолей. Я не скажу, что в ближайшее время он будет делать какие-то фатальные аспекты для раков. Нет. Плутон разворачивается, но при этом все те раки, кто занимается бизнесом, кто занимается, у кого работа связана с коллективными энергиями, с сообществами, с большими группами, с коллективами международными в том числе, то есть если ваша компания международная, то здесь я скажу так, что можно будет подняться новый уровень в работе, именно как раз таки у нас ретроградный Плутон с 3 мая по 13 октября. На эти 5 месяцев момент как раз таки работы над ошибками, возможно подняться на новый уровень, все то, чем вы занимались в последние полгода, эта история будет, конечно же, иметь место быть, подняться в масштабе. Масштаб финансов, масштаб в карьере, в обретении власти, в том числе, если у вас работа связана в каких-то органах, структурах. Здесь, по крайней мере, да, и я вам говорю, делайте как можно больше. Идем дальше. У нас 25 мая Сатурн меняет знак, и он
меняет знак с рыб на овна. И здесь скажу история такая, что вот те раки с первой декады, кто до сих пор не начал развиваться, да, то есть когда Нептун поменял в конце марта знак, вот если вот это вот депрессивное состояние, оно вот у вас как-то вот, вы в него впали, вот вы как-то вот раскисли, не было вот этого желания подняться, что-то сделать, то здесь, ребята, приходит на подмогу Сатурн, который начинает очень быстро и резко форсировать события. То есть в прямом смысле начинают случаться ситуации, связанные с потерей работы, с заработком денег, либо начинают обретаться долги, либо вы начинаете усиленно эти долги закрывать. Вы начинаете терять работу и не просто остаетесь без работы, но находите себе новую работу. То есть вы ходите по собеседованиям и четко понимаете, что здесь необходимо нечто новое. И я скажу так, что в конце мая история для раков первой декады начнет становиться очень продуктивной. Я не скажу, что она будет простая, нет. Будет казаться ощущение, что заставляют делать то, что нам не нравится. Это всегда так, когда приходит квадратура Сатурна, это всегда история, когда нам нужно сделать больше, чем от нас просят, это всегда история быть требовательным к себе, поднимать себя на новый уровень. Причем, если мы этого не делаем, как правило, мы начинаем болеть, хворать, у кого-то начинает болеть горло, просто так ни с того ни с сего, насморк. Ну, то есть по классике самая такая история легкая, для того, чтобы вот мы как можно больше себя вот заставили полежать в кроватке, ничего не поделать. Но здесь история того, что, ребят, нужно собираться, нужно максимально перебарывать свои страхи, по крайней мере, здесь уже Лилит поменяла знак, она уже находится в Скорпионе. И здесь, конечно же, история того, что ракам первой декады, да, будет страшно, да, как раз-таки в этот момент, когда у нас меняется еще знак, ну вот конец марта, у нас вот эта вот вся солянка на небе из таких мощных событий, у нас там еще и Лилит меняет знак, и в этот момент как раз-таки, но при этом Лилит меняет знак, делает аспект к ракам, и здесь история того, что получится со знаком плюс преодолеть все свои страхи. Да, я знаю, вы мне скажете, ну вот почему, зачем, трудности, сложности и зачем оно нужно? Ребят, все для того, чтобы подняться на новый уровень. И у вас, дорогие раки, первой декады, да, будет казаться, что очень сложно, невозможно, трудно, и почему это все в один момент случилось, но все ради того, чтобы вы эти страхи в себе распознали, перешли на новый уровень. И я вам скажу, что после мая следует июнь, в котором, я вам скажу, будет одно из очень позитивных событий, которое прекрасно будет влиять на всех раков, в особенности на раков первой декады, у которых на этот момент уже будет достаточно трудностей с весны 25-го. И здесь Юпитер поменяет знак. Он с Близнецов перейдет в Рак, и здесь появится вот этот оптимизм, вот это добродушие, вот эта внутренняя радость, что оно как-то становится хорошо, оно как-то становится полегче. Будет казаться, что удача к вам пришла, будет способствовать вот это настроение внутреннее, захочется развиваться. Да, здесь будут определенные трудности, да, определенные моменты. Главное не заблуждаться и максимально трезво смотреть на свою жизнь. И тогда будет хорошо. Да, я скажу так, что для рака вообще, в принципе, первой декады, момент с конца марта, да, то есть это апрель, май, и до середины июня будет такой сложноватый, да. 10 июня Юпитер меняет знак, переходит в Раков, и здесь становится, конечно же, максимально позитивнее, гораздо позитивнее, чем было, и вот это оптимизм и добродушие придет к вам, мои дорогие, и вы скажете, ну, наконец-то стало чуточку полегче. Здесь главное в этот момент, да, будет как раз-таки образуется вот на весь месяц вот эта квадратура Юпитера и с Сатурном и с Нептуном. Здесь
постараться максимально трезво смотреть на свою жизнь, на свои эмоции, на то, что хочется, потому что есть вариант свернуть не туда, не в ту дорожку пойти, да, не того начать достигать и делать, не с теми людьми общаться. То есть здесь можно уйти немножко в не туда, да, и в никуда в том числе, потому что с этой историей необходимо будет обратно возвращаться, вставать на свой путь, и сложнее будет это сделать максимально. Поэтому здесь постарайтесь максимально, раки, первой декады смотреть на мир трезво, реалистично, практично с точки зрения и проходить достойно все эти трудности, которые будут. Они, ребят, к сожалению, будут, не могу сказать, что их не будет, но при этом Юпитер будет давать ту силу воли, внутреннюю мотивацию, активность, действия, да, раскрывать свои грани, становиться лучше, становиться активнее и все-таки идти в тот социальный статус, в реализацию, в развитие, который вы себе наметили. У раков, я скажу, третья декада шикарный период, раки второй декады в принципе нейтрально. Проходите все свои вопросики жизни, здесь нет таких каких-то определенных сложных периодов жизни, которые, я бы сказала, либо они какие-то для вас супер негативные, либо наоборот супер гармоничные. Такого не могу сказать, по крайней мере, у меня в транзитной карте не отмечаются эти события, поэтому если у вас есть свой вопрос, оставляйте в комментариях под этим видео, обязательно указывайте дату, время, место рождения и именно ваш вопрос, потому что, еще раз говорю, общий гороскоп я рассказываю здесь, а ваши личные карты я открываю либо на консультациях, да, либо вот вы задаете мне вопросы под видео, и я вашу карту открываю, не какого-то другого человека, и отвечаю на тот вопрос, который задали именно вы. И да, вас с каждым новым видео становится все больше, я вам за это благодарна, спасибо. Но времени у меня, к сожалению, становится меньше, поэтому в режиме свободного времени я буду на ваши вопросы отвечать и, надеюсь, буду полезна. Идем дальше, ребята. Июнь месяц добавит оптимизма все-таки в работе, в карьере, в личной жизни в том числе. Следом у нас идет июль. Месяц непростой. Непростой у нас идет июль. И вот все те сложности, трудности, которые были, я хочу сказать, да, у раков первой декады, начнется такой более подробный, детальный вопрос, почему все это случилось. То есть придет осознание того, что делалось не так, почему не делалось то, что хотелось, почему не жили своей жизнью, почему не реагировали на свои же вопросики, которые хотели разобраться. Не скажу, что месяц будет плохой, нет. Для раков третьей декады по-прежнему все прекрасно, активно действуйте, внедряйте. Раки второй декады, разбирайтесь, проходите все свои страхи, переживания, волнения, почему вы не идете, не строите ни отношения, ни бизнес, ни отношения с финансами, да, то есть ни личная жизнь, ни карьера, ни работа. Почему этого нет? Почему вы туда не идете, да? Ну и получится, все-таки скажу, что в этом июле начать в этом разбираться. Со знаком плюс, по крайней мере, получится преодолеть все страхи. Сложности этого месяца, июль 2025. У нас в июле на 7.07, на 7 июля назначена ингрессия такой очень сложной, большой, мощной планеты, как Уран. Уран меняет знак с Тельца на Близнецы. Как это повлияет на раков? Скажу так, что раки третьей декады уйдет вот эта активность, мощность, дерзость. То есть раки третьей декады, если вы прекрасно работали с Ураном, если у вас получилось в эти полгода реализовать все то, что вы хотели, и в 2024 год у вас до июля месяца прекрасное время все это делать, внедрять, потому что эта энергия уйдет. Как повлияет глобально, да, на нас, на всех переход Урана? Переход Урана с продуктивного, такого спокойного, эстетичного знака, как Телец, в информационный, активный, быстрый, дерзкий, скоростной, я бы так сказала, знак зодиака Близнецы,
Для мирового вообще, в принципе, сообщества в глобальном плане это всегда идет к изменениям, к новым большим мощным изменениям. Это история про информационные технологии, да, развитие социальных сетей, да, новые способы коммуникации, да, новые способы находить общение, знакомства, да, новые развития в технике, однозначно да. Но при этом для того, чтобы случилось вот это все новое развитие, должно, естественно, разрушиться старое. Поэтому здесь для кого-то это событие в июле будет сложным, для кого-то вообще, слава богу, наконец-то это случилось. И здесь история того, что не всем будет приятно эту историю принять. Здесь просто история того, что вот есть такое глобальное событие, и у нас нет вариантов как-то его упустить, есть только изменить свое отношение к этим событиям, потому что Уран в Близнецах не на 1 год. И я бы так сказала, это история, которая будет чуть меньше десятилетия, да, но за эти года случится гораздо очень много. Здесь и образовательные реформы, в том числе в мире, и способ коммуникации, активности, передвижения. То есть вот так глобально начнет изменяться мир. Поэтому если ваша работа связана с одной из этих сфер деятельности, тогда активно, почему? Развивайтесь, находите новые способы, возможности и начните в этом развиваться. Если же вы работаете и не хотите ничего менять, здесь будет сложность. Поэтому все равно придется распрощаться со старым, да, перестроиться на новое. Если мы не хотим, нас все равно заставят, да. Но, по крайней мере, эта история продлится не сразу. То есть момент Уран сейчас меняет знак 7 июля, да, переходит в Близнецы. То есть мы начинаем немножко подстраиваться и жить по-новому, да. Эта история продлится, пока Уран будет в Близнецах, и она продлится до 8 ноября 2025 года. Потом Уран снова вернется в Телец, и здесь раки 3-я декада скажет «Ес», опять вот эта активность, мощь и энергия до весны 2026 будет с вами на самом-то деле. И уже потом в 2026 Уран навсегда выйдет в наших жизнях с вами, выйдет из Тельца и будет в Близнецах, потом он пойдет в Рака. Поэтому здесь история такая достаточно интересная. 8-9 лет Уран будет находиться в Близнецах, он тоже также будет ерзать, эта история будет длиться год. И уже в 1933 году он перейдет окончательно в знак зодиака Рак и уже начнет развитие свое и изменение в вашем знаке. Поэтому здесь, дорогие, у нас на ближайшие 8-9 лет история, которая связана с развитием именно информационные ресурсы, образование, информация, коммуникация, транспорт, техника в том числе. И здесь с этой историей, хотим мы или не хотим, но эти сферы жизни начнут активно меняться. Поэтому будьте готовы к событиям, которые будут случаться, к глобальным событиям. Это всегда влияет на нас, на всех. Но если мы к этому готовы эмоционально, это не будет так сложно и печально. Идем дальше. В этом июле 2025 у нас, скажу так, что 5 июля у нас уходит в ретроградное движение Нептун. Он совно разворачивается в ретроградное и катится обратно в Рыбы. И совсем скоро, в эту же неделю, 12 июля, разворачивается Сатурн, тоже в Овне, и идет в ретроградное движение снова к Рыбам. Это последнее их перемещение в Рыбы. И скажу так, что все те истории, которые были связаны, даже они, если сложные, да, если вы в них не разобрались, перетерпели, захотели вот как-то вот прожить их, чтобы не разбираться, то здесь начнутся на самом деле сложности, да, начнутся вот эти моменты, которых все-таки придется преодолевать, потому что ретроградный Сатурн и Нептун — это всегда эмоции, которые нам не очень нравятся, да. Ретроградный Сатурн заставит нас трудиться. В ретроградном движении по Овну он будет до первой недели сентября.
Он пойдет в ретроградное движение, вернется в Рыбы 2 сентября 2025. И здесь, конечно, скажу, что раки первой декады, конечно же, буду думать, что этот момент какой-то архисложный, когда он наконец-то закончится. Здесь просто жизнь заставляет трудиться больше, нарабатывать вот это терпение, потенциал финансовый, продуктивный, рабочий, не противиться этому, да. Чем быстрее мы настроимся на эту волну новую, да, чем быстрее мы поднимем уровень своей активности, продуктивности в том числе, тем проще и легче будет зарабатываться в будущем. Сейчас скажут, ну почему именно так? Ребят, ну потому что мы люди все ленивые существа, и мы любим до последнего отсиживаться и ждать, когда это само пройдет. Я тоже такая же, я такой же обычный человек, мы все такие люди, просто у всех разный уровень активности, и мы очень часто любим засиживаться до последнего, потом уже понимаем, что так, что-то надо было уже, наверное, давно начать. Поэтому здесь история с Сатурном такая. Когда Сатурн перейдет в Рыбы, станет чуточку полегче. Нептун же будет в ретроградном движении в Овне. Он будет до 22 октября. Это он будет именно в ретроградном движении в Овне. То есть 22 октября он перейдет в Рыбы. И здесь будет такая же эмоциональная история, но по-прежнему еще будет в ретроградном движении. Поэтому понимаете, на какой диапазон времени этот эмоционально сложный отрезок вашей жизни. Конечно же, здесь еще нужно понимать, за что в вашей натальной карте отвечает и Сатурн, и Нептун, потому что эти истории необходимо преодолевать больше эмоционально. Здесь не лопатой грести, да? Здесь именно эмоционально преодолевать те трудности, барьеры, зажатости. Нептун — это наша лень, это наше желание очаровываться, да, чтобы потом как-то себе представить, намечтать, чтобы оно случилось само собой. Сатурн — это та планета, которая говорит, что ну без труда никак. Без труда, терпения, уважения, стремлений не получится. Поэтому, отрабатывая вот эти качества и навыки, я бы так сказала, плюс еще Нептун — это такая большая мудрость, глобальная, мировая, да, я бы так сказала, вселенская. Без отработки этих навыков и понимания этого будет сложно. Поэтому я бы сказала, что это периоды жизни, которые заставят, правда, в эмоциональном плане подняться на новый уровень, но это все только в плюс. И да, июль, он будет сложный тем, что вот эти события, которые будут с ретроградными планетами, плюс Уран еще будет менять знак, здесь месяц будет такой, на самом-то деле, эмоциональный, и плюсом, естественно, за фейерверком вот этих звездных событий у нас с 18 июля включается ретроградный Меркурий. Да, казалось бы, ну что еще может случиться? Но ретромерк на фоне всего этого — это просто обычные бытовые семейные несостыковки, разногласия, размолвки. С 18 июля по 10 августа ретроградный Меркурий будет летом 2025. Здесь история того, что ретромерк будет во Льве. Захочется побыть вот такими нарциссами, всем все доказать, сказать, как они неправильно делают. Но заканчивать свое ретроградное движение ретромерк будет в оппозиции с Плутоном. Поэтому здесь, пожалуйста, постарайтесь не разрушить отношения с семьей, с близкими, с любимыми, с детьми в том числе. Постарайтесь в этот момент, наоборот, договариваться. Постарайтесь в этот момент становиться дипломатичными, потому что еще под конец этого периода у нас включается такая, я бы сказала, ну, точная оппозиция Марса с Сатурном и Нептуном. И здесь история того, что захочется поругаться, захочется уйти в одинокое такое плавание, но история того, что наоборот, необходимо становиться дипломатом, потому что Марс будет в весах, захочется максимально все свои партнерские отношения, связи разрушить, максимально доказать свою правоту и сказать: все неправы, только я молодец. Но, ребят, включаем мудрости в этот период, и тогда август 2025 не будет таким трудным и сложным. И я скажу так, что для раков вообще третья декада — это очень продуктивный, классный период.
Раком первой декады необходимо будет учиться проходить эти трудности. Я знаю, вы сейчас мне скажете, я вообще не буду этот гороскоп даже досматривать вторую половину года, но, ребята, скажу так, что не всегда в нашей жизни происходят только хорошие и радостные моменты. Иногда в жизнь стучатся трудности, которые на самом-то деле не фатальны. Эти трудности связаны с чертами нашего характера, с нашими какими-то установками, которые мы привыкли жить по наитию, вот так, как научились в детстве, как росли, как получалось. Но случаются в жизни иногда события глобальные, мировые, которые заставляют нас пересмотреть свою точку зрения, посмотреть с другого угла, ракурса, начать, то есть поменять работу, сферы деятельности, да, начать по-другому действовать в личных партнерских отношениях. И это неплохая история в жизни, нет, это история, наоборот, роста, это история, наоборот, развития, и для того, чтобы это все было хорошо. Но очень часто большинство из нас воспринимает это как очень плохие события в жизни. И это же, я скажу, история, ну, такая однобокая. Не надо воспринимать все эти эмоциональные трудности и события, которые будут случаться, что это как способ вас остановить. Нет, если будут наоборот случаться трудности с документами, это говорит о том, что нужно наоборот разобраться. А почему я раньше в этом не разбирался? Почему я не проверял документы? Возможно, я не захочу это подписывать, мне условия не подходят. Я не хочу соглашаться на эти условия. Да? Про это как раз-таки ретромерк в июле-августе 25-го. И здесь история как раз-таки про отношения в том числе. Я раньше соглашался на эту позицию в отношениях и чувствовал себя ужасно. А сейчас я не хочу соглашаться на это. Я хочу сказать, что мне это надоело. Давай будем действовать по-другому. И в работе точно так же. Я не хочу больше вот так зарабатывать себе на жизнь. Я хочу по-другому. Но да, для того, чтобы по-другому, нужно наработать в себе новые навыки, качества, раскрыть в себе таланты, которые... Мы хотим заниматься, но мы думаем, что нас все осудят. И как раз-таки август — это история того, чтобы понять, что нас, ну, вообще, в принципе, до нас-то дела нет. Надо просто начать в этом разбираться, и все будет хорошо. Идем дальше. Сентябрь 2025. Здесь у нас уже говорила, что Сатурн в ретроградном движении уходит в Рыбы, он больше не в Овне. О чем это, да? О том, что на самом-то деле раки третьей декады снова почувствуете вот эту продуктивность, вот эту мощную продуктивность от Сатурна, и вы скажете: во, ну наконец-то оно снова пришло. И я скажу, эта продуктивность будет снова на ближайшие, ну, я бы так сказала, грубо, конечно, да, ну, 5 месяцев точно, до февраля 2026 года. Поэтому здесь раки третьей декады вот на Сатурне в Рыбах, который будет вам делать прекрасный такой жирный трин. Делайте, работайте, сложные дела, сложная работа, нарабатывайте те навыки, которые хотелось. Плюсом еще у вас там подкатывает на эти 5 месяцев Юпитер. Учитесь, обучайтесь, осваивайте новые, продвигайтесь, зарабатывайте, как вы не могли раньше, по-новому, да? Нарабатывайте капитал связи в том числе, знакомства, нужные люди, нужные контакты, и это все к вам придет, я скажу, с осени, да? Плюсом у нас еще Уран все-таки уходит в ретроградное движение с 5 сентября, но он по-прежнему еще пока в Близнецах. Он вернется только в Тельца, уйдет с Близнецов, да, 8 ноября. Поэтому здесь на 2 месяца до 8 ноября еще, конечно же, вот как получалось последние 2 месяца, понимаем. Работаем, это я ко всем ракам говорю. Получается ли работать с новым, или получается криво, или получается наоборот только со всеми разругаться. Понимаете, почему сложно взаимодействовать, коммуницировать по-новому. Какую тактику подобрать в действии в работе, в том числе в отношениях с близкими тоже, потому что Уран — это планета разводов, он уходит в ретроградное движение и, значит, начинает разрушать не просто связи, он в Близнецах в ретроградное движение уходит, да, начинает разрушать личные контакты, старые личные контакты. Посмотрите, разрушаются ли нужные контакты, то есть те отношения, которые никуда вас не привели, токсичные отношения.
тот круг знакомств, друзей, который не привел вас, общение с этими людьми, не привело вас в то самое светлое будущее, которое вы хотели. А, например, эти друзья привели вас к тому образу жизни, которым вам абсолютно не нравится. Поэтому здесь вы, конечно же, в эти 2 месяца пересмотрите весь круг знакомств и относитесь к этому философски. И иногда нужно на самом-то деле почистить шкафы, список контактов в телефонной книге, но нужно сделать это с мудростью, не в эмоциональном порыве, потому что в эмоциональный порыв потом в ноябре, в декабре заставит все-таки пожалеть о том, что что-то лишнее сказали, были неправы, а извиняться будет неприятно. Вот загляните немножко в будущее. Ну и у нас, конечно же, один из продуктивных периодов сентября 2025, с 7 по 21 у нас коридор затмений. И я не скажу, что он будет таким же сложным, как весенний, вообще нет. Но я бы сказала, что он будет продуктивный. Будет продуктивный, будет подкидывать множество, я бы так сказала, задач. Особенно для раков второй декады. Ракам второй декады вообще будет на самом-то деле очень классно. Получится много чего сделать, разрулить, договориться, сделать. Здесь история того, что, ребят, делайте. Как можно больше внутренних своих вопросиков, кризисов, страхов постарайтесь в этот момент пережить. Все получится очень даже хорошо, потому что здесь и кармические узлы в прекрасном аспекте, и Лилит тоже в хорошем аспекте для того, чтобы эта история была в плюс. Плюсом не забываем, здесь еще Юпитер вам помогает, раки второй декады, да, делайте, внедряйте, будет хорошо, да, не бойтесь. Бойтесь останавливаться на том же уровне, идти вперед нужно прям развиваться, да. Вот такой будет эмоциональный сентябрь, я бы так сказала, да, коридор затмений, это всегда эмоциональный момент. Захочется подняться на новый уровень выше в своих эмоциях, это прекрасно. Захочется сделать что-то новое, в этот коридор затмений я не скажу, доделывать старое прекрасно. Разбираться со страхами, с фобиями, с долгами, с той историей, которую вы хотите, чтобы вас покинуло навсегда, при этом разбираться нужно эмоционально четко, хладнокровно, я бы так сказала, с моментами думать о будущем, но при этом хладнокровно об этом думать, да, четко и расчетливо, тогда получится хорошо. Не впадая в особые эмоции, конечно, ракам сложно вообще, в принципе, безэмоционально, но постарайтесь максимально отключить эмоции, тогда получится очень даже хорошо, гораздо лучше, чем, по крайней мере, планировали. И у нас октябрь, осень. Я бы так сказала, такой из сложных момент осени наступает, да, потому что всегда, во-первых, после коридора затмения у нас явно эмоциональные события. У нас 13 октября заканчивает ретроградное движение Плутон. Как повлияет это на, скажите мне, раков? Да, очень хорошо на самом-то деле повлияет. Ребята, действуйте активно, продуктивно, внедряйте все свои вопросики в жизни. Раки третьей декады, прекрасно чувствуете себя от этого. У вас хорошо будет получаться построить бизнес, активность, внедрить, делать все, что вы давно хотели. Плутон максимально близко подкатился к Козерогу, а значит, для раков третьей декады дает ту самую мощь, энергию развития. Делайте, внедряйте. Еще у нас 22 октября переходит Нептун, он с Овна переходит в Рыбы, еще в ретроградном движении. И здесь, ну что, ребят, раки третьей декады поистине на коне, здесь все те эмоциями, но по-прежнему разбираемся в своих работах, желаниях, действиях, продуктивных действиях, очень даже хорошо. Раки второй декады, весь октябрь, хорошее действие для того, чтобы продолжить работу над собой, свою внутреннюю работу над собой, любовные отношения, кармические задачи, вопросы бизнеса, работы, прекрасное для этого время. Было бы желание в октябре, на самом-то деле говорю, было бы желание в октябре. Если желания нет, скорее всего захочется отдохнуть, скорее всего захочется полежать, что-то такое не глобальное поделать. Если получится, ребят, прекрасно.
не получится, тогда делайте то, что делали, потому что ноябрь поистине месяц с очень многими событиями. Забегая вперед, у нас в ноябре ретроградный Меркурий, поэтому все, что связано в вашей жизни с коммуникацией, с активностью, с действием, с отношениями, любовными отношениями, с финансами, это все хорошо сделать в октябре. Почему? Рассказываю. Ноябрь начинается бодро. Вообще, в принципе, для раков любой декады у нас, во-первых, Уран возвращается обратно в Тельца 8 ноября. С 10 ноября по конец месяца, вот прям под самый конец месяца у нас ретроградный Меркурий. Ретроградный Меркурий начнется в Стрельце, закончится в Скорпионе. Забавно, очень интересно, но так бывает. Эмоциональное прохождение ретроградного Меркурия, которое связано именно с нашей работой, карьерой, социальным статусом, с реализацией, и закончится с тем, что мы начнем, ну, то есть либо это мощное такое влияние нашей деятельности, либо мы погрязнем в своих страхах, в своих переживаниях, выяснениях отношений. И здесь, конечно, я все-таки за то, чтобы эта история переросла, чтобы мы погрязли не в страхах и фобиях, а в том, чтобы мы все-таки перешли на тот сложный уровень взаимодействия, да, ну, то есть, чтобы взаимодействие на сложном уровне и умение находить контакт с людьми сложными, в сложных ситуациях, в стрессоустойчивых ситуациях, да, чтобы вот мы переросли вот этот вот оптимизм такой, да, и чтобы сложные события нас только научили и подняли на уровень выше, чтобы мы не пасовали в коммуникациях, где раньше вот было сложно. То есть здесь история, я бы так сказала, вообще ретроградный Меркурий в Скорпионе – это история достаточно для непростых. У раков получится. Я все-таки за то, что у раков получится, неважно какой вы декады, дорогие раки, для вас этот период ретроградного Меркурия в ноябре будет очень важен. Очень важен и в профессиональной сфере, и в любовные отношения. Вы поймете, как вы хотите коммуницировать. Это не дастся легко. Это дастся эмоционально, в принципе, будет тоже сложности. Но у вас получится. То есть при должном, я бы так сказала, вот при должном усилиях приложенных, да, получится сделать как надо. Потому что здесь все-таки все плюшки того, чтобы у вас получилось. И преодолеть все свои страхи, все свои фобии, все свои истории. Плюсом еще не забываем, у нас с 11 ноября включается ретроградный Юпитер, который катится как раз-таки по знаку зодиака Рак, да, и здесь история того, что, ребят, ну, раки третьей декады максимально будете чувствовать вот эту историю. Вообще, в принципе, все раки будут чувствовать эту историю, но раки третьей декады будут максимально чувствовать вот это вот откат, я бы так сказала, ретроградного Юпитера и профессиональную свою сферу. То есть у вас будет возможность откатиться назад, либо подняться выше, пройти вот эти ступени своего развития, наработать обучение, интеллект, новые навыки освоить. Это вообще про всех раков, я говорю, в 2025 году, но в ноябре особенно важно будет для раков именно третьей декады. Ну и, конечно же, в конце ретроградного Меркурия у нас в этом ноябре будет закончить свое ретроградное движение Сатурн. Все, он развернется, будет в рыбах и уже пойдет в директном положении и в феврале 2026 года перейдет в Овна окончательно, поэтому раки. Дорогие мои любимые раки, понимайте, что эта история с активностью, с действиями и завершить все дела, которые сложные, тяжелые, эмоциональные, которые неприятные, которые вы не любите, максимально легко будет и продуктивно сделать в этот период. Это я говорю раки третьей декады. Раки первой декады вы будете чувствовать, что с этого момента, с начала декабря, то есть декабрь, январь и февраль, вы будете чувствовать, что вас заставляют максимально делать то, что вы не любите. Это финальная петля Сатурна, я бы так сказала.
Потом он пойдет дальше, и эти немножко эмоции будут ощущать раки второй декады. И здесь история просто плюс-минус. Обычно Сатурн 2 года в одном знаке блуждает. И здесь история, что раки второй декады будут преодолевать, скорее всего, все те трудности, которые не хотелось, в котором варились. Это 26-й год, 27-й год, погрешности. Там нужно уже будет смотреть. В каждом знаке Сатурн проходит разное количество времени, где-то 2,5 года, где-то 2. И здесь, ребят, про то, что сколько в 25-м году терпеть, вот столько. Потом перейдет, поменяет знак, уйдет это время, и уже не будет столько сложностей и трудностей. Это говорит о том, что вы все-таки перешли этот сложный период, поднялись на новый уровень, и все будет, у вас будет на самом-то деле хорошо, потому что я не вижу никаких сложных фатальных событий для вас, дорогие раки. Все события, которые в 25-м году будут для вас случаться, они будут случаться со знаком плюс. Поэтому здесь не будьте зажаты, открывайте свое мышление, мировоззрение, взгляды, да, становитесь открытыми для того, чтобы максимально быстро преодолеть все эти трудности и разогнать, я бы так сказала, свой организм, свою физическую активность, выносливость, в принципе, по жизни, чтобы перейти на новый уровень развития в этом сложном мире. Идем дальше. Декабрь. Декабрь 2025. Я не скажу, ребят, что будет сложным. В начале декабря у нас 10 числа заканчивает ретроградное движение Нептун. И он уже в рыбах, напоминаю, да. И сколько он еще будет в рыбах? До февраля 2026 года он будет также в рыбах давать. То есть этот период времени на 3 месяца будет максимальное вдохновение как раз-таки ракам третьей декады. Раки первой декады будут опять переживать, что что-то опять не то. Кто-то уходит в депрессивное состояние, кто-то ленится. Но здесь, ребята, понимаете, что это уже не первая и не вторая петля, да? Это последняя петля Нептуна, и здесь история того, что вот эта история, она как раз-таки уже должна проживаться легче, чем она проживалась в 25-м, в середине года. То есть эта история уже должна быть вам понятна. То есть если вы в 25-м году сделали летом, да, то есть весной-летом пережили все те события, то сейчас для вас эта история, она не будет такой сложной. Нет. А если вы, конечно же, там отсиживались и ждали, что оно как-то само пройдет, то, конечно, здесь зима 2025-2026 будет гораздо сложнее. И здесь все-таки придется разбираться. Поэтому не дотягивайте до этих моментов. Разберитесь, когда вот есть вот эти возможности, когда есть очень много неординарных сложностей, в том числе, потому что, скажу так, что весна 2025 года, она при всех своих сложностях и неожиданности событий будет давать много возможностей здесь и сейчас это все разрулить. А зимой же всегда возможностей меньше. Зима вообще, в принципе, для раков это тот момент жизни, когда не очень-то хочется действовать, не очень-то хочется что-то там внедрять, хочется залениться, хочется как-то вот автономно пережить этот период времени. Поэтому я вам скажу так, что декабрь 2025 вы войдете в такой, естественно, все зависит от того, какой вы декады, да, рак. То есть для раков третьей декады это будет прекрасный момент старта, взлета, развития, внедрения и тому подобное. Для работы, для бизнеса, для карьеры, в том числе для любовных отношений тоже. Для раков первой декады это будет сложная зима, да, когда вы поймете, что лучше бы все-таки, конечно же, я весной бы 25-го эти вопросики бы решила. Да. Но история для рака второй декады – это история однозначно с плюсом. Однозначно сделайте максимум для того, чтобы, ну, я бы так сказала, карму свою вырулить максимально хорошо. Ну и события у вас будут случаться, я бы сказала, зимой 25-26 очень даже хорошие, они не сложные будут. Вы будете думать, что как-то оно все само так получается, и разруливать получается, и сложности как-то получается преодолевать. Поэтому здесь скажу, мои дорогие раки, 2025 год для всех раков будет по-разному. Все в зависимости от того, какой декады вы рождены. И здесь история, конечно же, про то,
какому уровню сложности и трудностей вы готовы. Потому что, еще раз скажу, да, рак в 20 лет и рак в 40 лет – это два совершенных разных рака. Рак в 20 лет не может прожить, пережить любовные переживания. Рак в 40 лет прекрасно понимает, что так, это вообще так, мы сейчас быстренько меняем тактику в наших отношениях, немножечко поднимаемся на новый уровень, понимаем, что трудности сейчас у нас пройдут, да, и не будет никаких сложных эмоциональных, любовных сотрясений. В работе точно так же. Рак в 20 лет ему сложно найти работу, рак в 40 лет понимает, это не та работа, которой я хочу работать, потому что я к своей жизни, да, то есть к этому моменту жизни уже прекрасно понимаю, что я птица высокого полета, и я всю свою жизнь развивался, и я хочу сейчас совершенно другие плюшки, то есть поднимется вот этот уровень осознания, статусности, захочется реально нового уровня. И здесь история того, что если вы сидите на старом, да, то события, конечно же, будут выбивать очень сильно из колеи, и будет казаться, что все очень плохо, тяжело. А если вы этому потоку отдаетесь, да, то есть этим событиям, вы понимаете, что да старое уже настолько надоело, что хочется по-новому. И прям идете, и действуете, тогда все эти напряженные события и аспекты, про которые я говорила, у вас будут проигрываться, как наоборот, еще больше заработок денег, как еще больше вдохновения, понимания этой жизни, как еще больше любви, взаимодействия вообще с этим миром, своими семейными отношениями, домочадцами и тому подобное. И все лишь зависит, ребята, от уровня нашей активности, потому что не всегда минус – это плохо, или напряженный аспект плохо. Напряженный аспект – это когда мы выбираем по большей части проживать его в напряжении. А если мы выбираем сами лично разрушить все вот то, что вот нас уже не радует, и идем в новое, развиваемся, тогда это случается совершенно на других эмоциях. Это как по большей части азарт, это по большей части драйв. Да, конечно, сложно в этот момент выспаться, но, ребят, для того, чтобы начинать с чистого листа, нужно просто начать. Всегда страшно, всем страшно. Вы не думайте, что воинственным овнам или скорпионам, которые постоянно перебирают, я бы так сказала, все эти трудности в жизни, что им как-то легко. Нет. Все знаки зодиака боятся. Вы боитесь чуть больше, чем все остальные. Я прекрасно вас понимаю, дорогие. Но никак не построить новое, не подняться, не создать нечто то, что вы хотите и у вас никогда не было, не разрушив старое. Либо не трансформировать его. Не обязательно от всего отказываться, нет. Но нужно изменить себя, свое отношение к определенным событиям для того, чтобы получилось хорошо. А хорошо будет. Я скажу так, что 2025 год для вас, дорогие раки, это год на самом деле полон возможностей. И главное всеми этими возможностями воспользоваться. Не пасовать и смотреть трезво на эту жизнь. Поэтому, дорогие, я желаю вам активного, продуктивного года. Если у вас остались вопросы, оставляйте в комментариях под этим видео. Я обязательно отвечу, только указывайте свою дату, время, место рождения и ваш вопрос, чтобы я именно в вашу натальную карту ответила и на ваш вопрос. Ну а самых активных, конечно же, жду на консультациях. Там я готова с вами часами общаться. Ну и, ребят, спасибо, что были здесь. По классике в конце актуальные ролики. В течение года буду их дополнять для того, чтобы они у вас были максимально актуальны все это время. Спасибо, что были здесь, досмотрели это видео до конца. И увидимся с вами в следующем ролике. Пока-пока.